Никогда не делай так в спальне. Частые ошибки в ремонте спальной комнаты. Первое. Выбирают просвечивающие шторы, из-за которых не будет крепкого сна. Покупайте шторы Blackout. Второе. Забывают про легкую подсветку кровати, а она в спальне важнее основного освещения для уютной и расслабляющей атмосферы. Также забывают, что изголовье шире кровати, тем самым закрывают розетку. Измеряйте тщательно, чтобы не остаться без лампы у кровати. Не делают мастер-выключатели над прикроватными тумбочками и страдают, когда почти уснули, но нужно встать и погасить свет. Больше про интерьер у меня на странице. Подписывайся, тут много полезного.